привет! С вами Аня и Ваня, и мы... Да не таратур, я ж просила. И мы сегодня будем запекать птичье молоко в микроволновке. конфетку. Птичье молоко. Да. Так, давай, Ваня. Сейчас мы покажем, чтобы вы убедились, что мы не врем. Мы реально будем в микроволновку. Видно? Вот, видите? Мы ставим микроволновку. На 3 минуты. 3 минуты. Итак, Мы не знаем, что там, но оно пахнет горелым. Оно сгорело! Да, только произошло что-то невероятное, и мы не Ваня, знаем, доставай. что произошло. Вань, доставай. Да, ну Сейчас. Аня просто это выкала руку и не видно. Сейчас я вас Сейчас мы поставлю. достанем, ну оно горячее. Аккуратно. Прихватка есть? Так. Давайте мы достаем. Нет, не сюда. Давай на тарелку. Сейчас мы покажем, что из этого произошло. Смотрите. Видите, что из этого птичьего молока произошло? Короче, что мы можем сказать насчет этой конфеты? То, что в ней куча кофе. Да. Просто куча. Как вы видите, черная вот кучка. Там Ваня ее всю рукой закрывает. Вот. Вот. Там черная куча. Еще там куча шоколада там вообще пожадничали. Короче, больше всего тут кофе. И мы сейчас попробуем и скажем вам, как это на вкус. Но только, Так, пробовать будешь сам. но только мы это поставим в холодильник, чтобы оно нагрелось. Да, а то как-то пробовать это... Тихо. Вне видео. Ваня, Всем привет! Мы сейчас достаем, посмотрим, как оно. Вообще-то это... А вне видео это... Оно как А тут, короче, мы вам не советуем это делать, потому что тут жутко потом воняет. Да. Но если хотите, можете сделать. Да, но только заметьте, это будет опасно. Не опасно, а как-то будет не сильно приятно. Это мы еще 33 секунды не додержали его. и оно уже как... Так, я лучше... Так, пробуй кофе сам. Я кофе есть не буду. Видите? Немножко, капельку. Видите? Ну как? Оно горько-сладкое. А я попробую все остальное. Так, ты тут полотенце возьмешь? Сейчас она Он попробует. просто не отрывается. Оно просто вот так вот тянется. Поверни камеру быстрее пока. Давай. Видите, оно тянется вместе с тарелкой. Хотя не видите ничего. Но оно Видите, тянется да? вместе с тарелкой. Очень тянется. Вместе Ложку- с тарелкой. Ложку подержишь, пожалуйста? Да. Видите? Вот что сейчас Аня будет пробовать. Лучше не советую вам это делать. Потому что... Пробуй. Прилипает? Так, я это пробовать не буду. Идет. Лучше, да. А Ваня, походу, собрался это есть. Ему понравилось. Нет, не понравилось. Дай-ка я попробую с птичьим молоком. Да, лучше это не делать, ребята. Ваня, может, ты отойдешь? Возьми. Ставьте лайки, подписывайтесь. Подписывайтесь на наш канал, На ведь наш- вас уже очень много. 7. Для нас это вообще юбилей. Да, и уже там, Вас много на нас подписалось. да. Ну, вы просто молодцы. Всем пока. Пока. С вами были Аня и Ваня.